Дин Алексей, доброе. Но третий день крутим-вертим, как нам тут забраться. Перелопатили все доски у вас. Ребята, как хотите, но надо купить 3-метровую доску. Полтинника, чтобы мы ее положили посередине, потому что щиты от опалубки шириной 40. И мы здесь провалимся. А на 40 у нас ни стремянки не встают, ни козлики, ничего. При таком раскладе. Так что уж, пожалуйста, будьте добры, купите нам одну досочку 3-метрового полтинника.